Да нет, просто мы с Машей хотели заниматься музыкой. Спросили, зашли с этим вопросом к Галине Николаевне. А поскольку я иду по жизни с тем, что если это хочет ребенок, искренне это хочет, и если у нее эта мечта есть, то она обязательно осуществится. А потом оглянуться не успели, и появилась ВШИР. Все, мы пришли на занятия. Дата основания ВШИР на самом деле считается 2013 год, но если откатиться еще дальше, к началу века, даже к концу прошлого тысячелетия, первая попытка организации ВШИР на базе именно этой же школы с участием той же Галины Николаевны была предпринята аж в 1998 году. Тогда Александр Леонидович также пытался набрать учеников с Галиной Николаевной. Я чуть-чуть тоже в этом немного участвовал. И начать их учить играть на гитаре. Но идея не прижилась, потому что не хватало самого главного. Преподавателя игры на барабанах, ну и руководителя молодого, такого, который как раз бы, скажем так, соединял между собой два поколения. Нас, стариков с Александром Леонидовичем, и совсем молодых мальчишек и девчонок этой школы. Первый раз мне рассказала об этом Галина Николаевна. Она сказала, что у нас будет такой кружок, и что туда можно ходить и петь. Короче, записывайтесь на занятия. У нас в школе формируют группу, где можно заниматься на музыкальных инструментах. Барабаны, гитара, клавиши, перкуссия, все это. И я долго думала, и потом спустя год, после того, как я это узнала, я решила все-таки пойти со своими одноклассницами. Когда мы сидели с Настей за партой на уроке русского языка, она мне сказала, что хочет пойти на барабаны позаниматься. Я такая думаю... Была среда. Дождливый вечер. Вот это я четко помню, прям точно. Я пришла, было, по-моему, человек, наверное, 4, по-моему. Я помню, это было сразу после волейбола. Мы уже немного замученные пришли. Я посмотрела, что молодой преподаватель. Я не ожидала. Я вообще не знала, сколько их будет преподавателей, кто это будет. Настя пошла на барабаны, Катя с ней, и вот я тут. Ну, это было 5 лет назад, то как я могу? Я была во 2 классе. Я записывалась на все кружки, и вот вечерняя школа рока. Я уже умела играть на клавишных. Мне всегда нравилась музыка, а тут такая возможность еще играть на барабанах. В основном мое направление было на барабаны, но это не важно. Сколько не спрашивают, я не знаю, это так... это... Вот гитара и клавиши, это как-то банально, примитивно, многие занимаются этим. А вот барабаны, это что-то, не похоже на все. Не везде встретишь человека, который играет на барабанах. Как-то это индивидуально. Вообще я пришла на барабаны. Это индивидуально. Я училась играть на барабанах, но потом мне сказали, у них нет клавишных, и все. И так уже 5 лет. У них нет клавишных. В смысле, у них есть. Да, правда, изначально я думала, что я пойду на барабаны. Это индивидуально. Я гитару не рассматривала как музыкальный инструмент. Потому что я так-то немного играть умела. А вот нет, не получилось. Пошла я на бас. Значит, началась вся моя история с баса. Вот как-то так потихоньку начали создавать группу, что ли. Да, я же собиралась на барабаны идти. Это индивидуально. Но потом было слишком много барабанщиков. Не везде встретишь человека, который играет на барабанах. Я пошла на гитару, потому что у меня есть гитара. Я до этого играла на гитаре. Вот. Пришла, смотрю, барабаны. Для меня, на самом деле, это вообще что-то новое. Увидеть вживую эту установку большую. Тут вот, понятно, гитара, пианино, там все такое. Это не важно. Вот, а тут такая прям царская установка стоит. Все, это же вообще... Такая, Настя, все, ты будешь играть? Я такая, ладно, все.
плохие новости. Герой погибнет в начале повести, и мне останутся его сомнения. Я напишу о нем стихотворение. Любовь, как случайная смерть, любовь, любовь, как случайная смерть, любовь. Здравствуй, мама, опять не очень, так сложно быть хорошей дочерью. Твои открытки я получаю. Ты расскажи ему, как я скучаю. Любовь, как случайная смерть, любовь, любовь, как случайная смерть, любовь. Хронические болезни, бесконечно красивые ночи, телефонный звонок, как лекарство от боли. Как мне увидеть тебя среди прочих? Все случится после. Если случится после, я вдыхаю твои обстоятельства, чтобы выдохнуть и оказаться возле. Любовь, как случайная смерть, любовь. Любовь, как случайная смерть, любовь. В вечерней школе рока, как вы могли заметить, занимаются одни девочки. Это, наверное, потому что мальчики ничего не умеют. Ну, как бы девочки более трудолюбивые, по крайней мере, в раннем возрасте. Нам Денис Александрович говорил, что мальчики, ну, как бы они на 6 лет по умственно моложе, поэтому вот, видимо, они еще не доросли до уроков. Потому что мальчики козлы. И не хотят к нам приходить. Потому что мальчики боятся сюда приходить. Трусят. Мальчики не выдержат моего напора. Здесь только самые сильные. Ну, потому что преподаватели мальчиков не берут. Ну, они сами к нам не особо хотят приходить. А я откуда знаю? Ну, видимо, мальчикам музыка сейчас не так интересна, как девочкам. Не знаю, может быть, мальчики как-то боятся показывать свои какие-то музыкальные способности, не знаю. Может быть, они считают, что это удел слабых как-то, ну, не знаю. Потому что у меня друзья, они как-то, ну, они там ходят, типа, читают рэп, там, типа, такие крутые, но так, чтобы серьезно заниматься, ну, не знаю. Может быть, они боятся показывать свои какие-то эмоции, не знаю. У девочек больше интерес к музыке, хотя именно вот если брать какие-то концерты или каких-то
певцов, вообще исполнителей, то почему-то больше мужчин. Но в нашей школе, может быть, это совсем наоборот, и, может быть, это даже к лучшему. Да я даже не знаю. Смотрите, мальчиков у нас не было, сравнивать мне не с чем. То есть, как бы мы вели себя в мужском коллективе, неизвестно. А с девочками по-девчачьи так. Не знаю. Девочки, они то хорошо, все девочки могут как бы подружиться, и, ну, если бы был, конечно, 1-2 мальчика, наверное, тоже было хорошо. Вот у нас сейчас есть 1 мальчик, так что уже разбавляет девчачью атмосферу. Я Савелий Морозов. Я играю на домре и пришел в школу рока около половины года назад. Савелий Морозов, который постоянно что-то теребит и орёт. Так, молодой человек, убедительная просьба. В микрофон пальчиком не тыкать. Спасибо. Что искала, то нашла, в небо лестница ушла. Мы смотрели на восток, мир лежал у наших ног. Вы не заметили, как выросли дети, и в песок легли следы, и в следах полно воды. По воде едва дыша, в небо лестница ушла. Вы не заметили, как выросли дети, и уже на рассвете нам сказали соседи на рассвете. Вы не заметили, как выросли дети, и уже на рассвете нам сказали соседи на рассвете. 3, 4, 5, 6, 7. Что искала, то нашла, в небо лестница ушла. Мы смотрели на восток, мир лежал у наших ног. Вы не заметили, как выросли дети, и ушли на рассвете нам сказали соседи на рассвете. Вы не заметили, как выросли дети, и ушли на рассвете нам сказали соседи на рассвете. Домра Савелий Морозов. Кто самый веселый? Из всех, и да, мне вспомнить нужно? Я однозначно могу ответить, что это Катя Берникова. Берникова Екатерина Алексеевна. Катя Бердникова. Катя Берникова. Катя. Катя. Таких нету. Здесь серьезное заведение. Мы здесь вообще не смеемся. Чисто занимаемся музыкой. Господи, смех как госматика. Когда ты приходишь после уроков в 7 часов, окей, это даже не после уроков, ты приходишь весь уставший, тебе нужно потом вечером сделать уроки, и спустя некоторое время Катя начинает как-то смеяться, и тем самым тебе становится тоже вместе с ней весело. А, почему? Ну, Катя просто урожденная с этим. У нее просто это враждебный... Нет, враждебный, извиняюсь. Ну, хотя это тоже подойдет. Да я просто унижаю всех, а всем это нравится. Nothing ever built to last. You and Bruce.
Я помню, был такой момент, что я думала, главное здесь не ошибиться, потому что здесь вот волнующий момент. В итоге я его доиграла, пауза, я такая, офигительно, я это сыграла, я не ошиблась. Вступили, а я еще в своих мыслях такая, классно, да, у меня же еще песня продолжается. Зато, когда я спрашивала над другими ошибками, никто ничего не слышал, они слышали только эту ошибку. Я такая, окей, на всем концерте у меня была только одна ошибка. Преподаватели в вечерней школе рока очень-очень странные. Особенно они такими показались мне в первый день, потому что они заставили меня искать губку, поглощающую звук. Точнее, место, откуда она отвалилась. Согласитесь, это странно. Потом у них всегда очень странные шутки и смех. Меня очень раздражали, когда Денис Александрович шутил надо мной. Это очень-очень сильно раздражало. Когда только начала заниматься, я Денис Александрович немного раздражал. Вообще не могла с ним найти общий язык, было тяжело. Что ж такого смешного? Либо у меня переходный период был, и прям вообще прям бесилась жутко. Да сколько можно уже? Но потом я узнала поближе всех преподавателей, привыкла к каждому. И так потихоньку образовались нормальные отношения. Не знаю. Преподаватели мне сначала очень понравились. Вот. Но я сначала их боялась. Но потом прошло где-то неделя, и я поняла, что я здесь своя. Уже своя. И я перестала бояться сюда ходить. Если честно, просто расслабилась. Прям вздохнула, что они, ничего из себя не строят. Как многие бывают, типа, такие зазвезденные, типа, вот я такой крутой, сейчас тебя научу. А как-то спокойно все на одной волне было. Контакт. Они очень преданы своему делу. Всегда им горят. Даже если мы не горим, и ничего делать не хочется, им всегда хочется. Это, наверное,
здорово. Иметь столько силы и энергии. Хороший преподаватель. Профессионалы. Вот. Поддерживали, всегда хорошо относились, добрые, хорошие. У нас есть третий преподаватель Александр Леонидович, и он играет на гитарах супер сложные какие-то соло. И мне кажется, то, что вот это точно очень сложно, и никогда я такое не смогу. А вот по барабанам стучать любой сможет. Вот как Александр Леонидович на гитаре. Он же прям все может. Взяв опыт мировой в рок-индустрии, стало понятно, чтобы концерт получился, нужно сделать свет. Настоящий свет, как на рок-концертах. Вот так в школу рока пришла еще одна идея, что надо заниматься еще и светом. Ну, со светом все просто. Берешь кучу прожекторов с Алиэкспресса, подвешиваешь их к потолку, соединяешь все проводами, вводишь провод к ноутбуку, на ноутбуке осваиваешь световое ПО, пишешь программу под каждую песню и во время концерта переключаешь соответствующие программы. Ничего сложного. Nothing like this, felt in no kiss. Can it resist? Hurtful for a jump, lost in the arms. They keep it for the bath. Give me a glimpse, let me come in. Be there inside. Here it begins. Here is the sun, something to lie about. You think you're smart, I think you're right. We agree on this. Doesn't work, feeling like dirt, feeling like you don't care. We had a room, and near the gloom, she lights a cigarette, goes on the bed, love me, she said, I gave myself to her.
the pieces lay just where they fell. I had that feeling stairway fell. Hair blowing in open car. Summer dress slips down her arm. Hair blowing in open car. On a drive out to the farm. Hair blowing in open car. Hair blowing in open car. Cemetery slips down her. Hair blowing in open car. Самое крутое, например, что есть в ударной установке, это как блестит железо. Чтобы железо блестело, нужно его подготовить. Вот мы собираемся перед концертом, мы всегда готовим железо. Тест первый. Фигня полная вообще. Побольше Самое простое, что есть в концерте, это просто действительно сыграть песню. Все остальное, что за этим, вот это уже намного серьезнее. Кто куда, после какой песни идет, когда включается бин-машина, когда не включается, кто кому помогает снять гитару, перенастроить гитару. Мы очень любим играть песни в разных строях гитары, это тоже нужно было продумать, кто когда, куда, чего перестраивает. Барабанщики меняются разного роста, по-разному любят играть, все должны успеть переставить себе установку. Когда я выходил на сцену, кто-то должен сесть за свет. И вот таких мелочей очень полно. И вот их все запомнить очень тяжело, поэтому проводились отдельные занятия только по организации таким вопросам. О, уже гораздо лучше. Ну, смотрите, много осталось. Ну, я же говорила. Чтобы весь концерт смотрел цельно, и зритель не уставал от этих больших пауз между песнями. А сыграть песни, это мы этим целый год занимаемся. Уже ближе к концерту уходит на второй план, потому что все знают, что они играют и как они играют. Третий раз? Да. I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and sweep my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in and shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones enough to make my systems blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Oh, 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 oh. I'm radioactive, radioactive. Oh, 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 oh. I'm radioactive, radioactive. I've raised my flag, down my clothes. Я тоже боюсь шариков дико. Как тебе сегодняшняя репетиция? Нормально. Как тебе сегодняшняя репетиция? Не очень. Как тебе сегодняшняя репетиция? Ой,
Кать, как тебе сегодняшняя репетиция? Слышали, у охранницы будильник. Кать, как тебе сегодняшняя репетиция? Репетиция говно. I'm waking up. I'm feeling it in my bones to make my systems grow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Oh, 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 oh. I'm radioactive, radioactive. Oh, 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 oh. I'm radioactive, radioactive. Radioactive, radioactive. Мы давно хотели исполнить какую-нибудь лирическую песню в акустическом варианте, и сейчас попробуем сделать это. Но нам нужно немножко времени для необходимых перестроений на сцене. Мы немножко волнуемся, поэтому я надеюсь, вы поддержите нас громкими аплодисментами. Когда я вышла на сцену и начала петь «Проститься», я увидела, что мне много кто аплодирует вообще и слушает меня. Хотя на меня светили софиты, и я половину зала вообще никого не видела, но почему-то я внутренне чувствовала, что меня реально слушают. И когда я увидела, что в зале начинают гореть фонарики, у меня голос начал дрожать, и я думала, что я вообще забываю слова, я перестаю петь так, как я хотела бы это сделать, потому что я начинаю почти чуть ли не плакать, и это вообще было очень классно. Я когда закончила петь песню, я чуть ли не разрыдалась. Время смотрит спокойно, с презрением. Вы меня уже верно не вспомните. Опоздавшее ходит прозрение по моей гладко выбритой комнате. Недосказано и недослушано, сердце бьется другими вершинами. Значит, все безнадежно разрушено. Ну зачем поспешили мы проститься? Нету сил, закрываю, я глаза закрываю, сквозь туман уплывая по аллеям столицы. Проститься за потери, потеря и года полетели, за дождями метели перелетные птицы. Проститься нету сил, закрываю, я глаза закрываю, сквозь туман уплывая по аллеям столицы. Проститься за потери, потеря и года полетели, за дождями метели перелетные птицы. Проститься. Наш руководитель Клим Денисович просил принести хоть какие-то наброски, чтобы мы создали свою новую песню. И на самом деле я очень долго думала, стоит ли вообще показывать это, но в итоге вроде
что-то из этого да получилось. Это была моя первая вообще сознательная песня, в которой хотя бы был куплет и припев, и хоть какое-то логическое, хоть какой-то смысл вообще. Ну, я писала ее, наверное, где-то месяц, потом показала маме, ей понравилось, я поняла, что это, возможно, можно показать людям, и принесла ее в группу. Когда ты решал сам за себя, вслух говорил, а не молчал, тебя, когда ты создавал, а не тебя подавляли, что отвечал. На самом деле у нас было очень-очень много изменений песни. Мы пытались играть ее в разных жанрах, на всяком случае, каждый раз, когда я приходила на репетицию, наши руководители играли ее то в регги, то в хард-метал. Ну, короче, мне нравится вариант, который мы сыграли на последнем сольнике в этом году больше всего. Музыка, слова и аранжировка вечерней школы рока. Сам решаешь. Создавал или тебя, когда подавляли, что ты сказал? Сам решаешь, сам решаешь, сам решаешь, не заставят. Сам решаешь, сам решаешь, сам решаешь, понимаешь. Сам решай, управляй.
А вот для истории ВШР, как бы вот для всех ВШР, но не для меня, самый, мне кажется, ужасный эпизод, и это был в этом году, когда наша команда потеряла бубен. Бубен? Конечно. Бубен. Да, бубен. Чего, никто его не брал? Я вообще думала, что мы его здесь забыли. Даже не знала, что он с нами. Узнала я это уже, когда мы приехали. Не то, что я прям была близко знакома с бубном, мы просто там пересекались, в одной песне сыграли, но... Я не помню, как они его назвали, это как бы я в этом не участвую, но все, можно сказать, плакали. Вообще, это была самая первая покупка ВШР. Все очень любили этот бубен. И даже дали ему имя Алёша. Денис Александрович написал мне в ночи, что Лёша пропал. Я была очень сильно расстроена этим событием, но Денис Александрович думал, что я шутила, а я не шутила. Мне было действительно тяжело потерять такой выдающийся инструмент нашей группы. Вы хотите, чтобы я тут разрыдалась? Зачем такие вопросы? Я его вообще не видела. Вот как Савелий его палочкой теребил, после этого я его вообще не видела. Может, это Савелий, конечно, украл, я не знаю. Я не знаю, кто виноват. Мы долго пытались остановить события, кто же его забыл, кто виноват в потере бубна. И решили в итоге то, что это либо Настя. Я же неоднократно повторяла, что моей вины тут нет. Подозрений на меня класть не надо, это неправда. Я его последний не брала. Либо Варя. Ну, как я поняла, туда его везла Варя. Я обратно должна была везти его Варя. Но обратно она его не привезла. Чего, вы так и не нашли? Это вот этот золотой? Да нет, черный красивый был. Но я пережила спокойно, потому что у нас есть еще один. Beneath my feet, sat by the river, and it made me complete. Oh, sympathy, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin. I came across a fallen tree. I felt the branches
Школа рока понесла большие потери, потому что ушли, ну, можно сказать, главные составы. Ну, сейчас, когда все уходят, мне кажется, мы сначала первые, ну, наверное, 2 месяца вообще ничего не будем играть, потому что не сможем без тех девочек, без, например, гитаристки нашей главной Сударьковой Даши. Ну, я думаю, провала точно не будет. Это прям вот 100%, нет, 99%. Конечно, слегка поменяется, потому что все-таки другой человек играет, там как-то по-другому, у кого-то что-то лучше получается. Какие-то вот именно моменты могут даже лучше там получиться, потому что вот если у меня там что-то не получается, а человек придет вместо меня, у него, может быть, что-то получится лучше. Может, он ошибок будет меньше делать. Потом, через какое-то время, когда младшее поколение как-то наберется опыта и научится играть и все такое, то будет кардинально другая музыка и вообще другая атмосфера и подача, потому что, во-первых, люди другие, взаимоотношения уже тоже другие, вот. Я, конечно, очень надеюсь, что придут новые люди, и у нас, может быть, когда уходит старый и приходит новый, начинается какая-то новая эра, может быть, новая жизнь, может быть, вечерняя школа рока, и изменится что-то просто кардинально, и может это поменяется, и вообще будет очень суперски, то есть не похоже на вечернюю школу рока, которая была до этого. Это очень интересно, что у нас будут новые люди, возможно, к нам придут. И вообще у нас остались такие зажигательные участники группы, с которыми, я думаю, будет очень интересно в следующем году что-то сделать. Возможно, из-за того, что стало меньше людей, некоторые попробуют себя на новых инструментах. Мы сделаем что-нибудь очень крутое к следующему году. Ну, смотря сейчас на их выступление, например, на последнем, на сольнике, то да, они недавно занимаются, но уже чуть ли не на нашем уровне. Нет, но если у них не перегорит это желание, тогда ВШР пойдет прям вообще вверх. Ой. Я искала тебя годами долгими, искала тебя дворами темными, в журналах, в кино, среди друзей и тень, когда нашла, с ума сошла. Ты совсем как во сне, совсем как альбома, где я рисовала тебя. У ощутав, же были звонки, ночные лучи слез, все нервы, любовь и стрелки больше нет, но не мои, и страны не даст новый путь, лишь каждые 5 мы устали оба. Ты совсем как во сне, совсем как в альбомах, где я рисовала тебя. Увлажненными годами долгими, ночами темными, годами долгими. Ты совсем как во сне, совсем как в альбомах, где я рисовала тебя. Ты совсем как во сне, совсем как в альбомах, где я рисовала тебя. Ночами,
Chami, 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 chami. Chami, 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 Дорогие зрители! Нет, я не могу. Дорогие зрители, которые еще не были на нашем концерте. Они же не зрители, получаются. Они же еще не смотрели, поэтому не зрители. Как зрители, которые еще не зрители наш концерт. Друзья, а если они не... Ну ладно, все, поменьше слов, больше дела. Точно, друзья? Дорогие граждане! Я не могу. Ладно, дорогие зрители, которые еще не были на нашем концерте, ни на первом сольнике, ни на втором сольнике, ни на третьем сольнике. Приходите на наш 4-й сольник, который, скорее всего, не будет в следующем году. Вам надо на него прийти, но он же не будет, вы сами сказали. Вам нужно обязательно прийти на наш следующий концерт, потому что у нас громкая музыка и красивый свет. Во-первых, это все бесплатно. У нас очень круто. В нашем концерте есть барабаны. Видите дым машины? Очень красивый свет. Потрясающий свет. Возможно, прямой эфир. Ну там же был что-то Денис Александрович. Но если уж вы еще не были-то, то чего вы как отсталые? Уже все видели, все обсуждают, а вы нет. Получите море позитива и энергии. Увидите новые лица. Симпатичных музыкантов. Талантливые, красивейшие, наикрасивейшие, прекрасные девчоночки. Обалденные девчонки, красотулечки. Некоторые из них свободны. Странно, да? Такого вы нигде не найдете. Меня уж, правда, не будет, я уж не знаю, что там будет. Я не буду на себя брать ответственность. Но обещают быть грандиозно. Непередаваемые эмоции, я даже не знаю, как сказать и как завлечь. Вы слышите живую музыку, Интересный репертуар. Клевая музыка. Хорошая музыка, хорошо играют. Из разных стилей, жанров. Прям попури. Ну, там песни, которые действительно многие любят. Нам это нравится, и мы хотим, чтобы нас услышали, увидели. Почему мы не сходите, не скрасить опять же свой вечер? Мы стараемся делать все качественно и от души. Там будет клево, в общем. Я бы сразу пошла, вот на свои слова я бы сразу пошла. Для себя это выступать очень хорошо, но когда тебя еще и поддерживают зрители, это вообще просто конфетка. Вот. В общем, приходите. Будем ждать. В ее сумочке мамина тушь, в ее тетради чужие стихи. Ее день прошел, как всегда, в ее мечтах все так хорошо. Ее отец смотрит футбол, ее сестра пушистый песец. Ее окна выходят во двор, она кричит в темноту слова. Есть еще здесь хоть кто-то, кроме меня. Есть еще здесь хоть кто-то.
Дорогие родители, их ребятки, я очень хочу, чтобы ВШР продолжала жить, а чтобы это свершилось, нам нужны новые ученики. Приходите заниматься в ВШР, вечерняя школа рока, если никто не понял. Вот, мы занимаемся в маленькой комнатке. Здесь столько много всяких инструментов, которые вы можете освоить. Если вы хотите добиться в жизни хоть чего-то и научиться играть хоть на каком-нибудь музыкальном инструменте, то приходите в вечернюю школу рока. Тут вы научитесь жизни. Все. Короче, ребят, не переживайте, я уже ушла. Следовательно, вся агрессия со мной. Здесь все теперь спокойно, унижений никаких, шуток тоже никаких. Приходите, здесь все спокойно. Может быть, кто-то придет и займет мое место, кто знает. Не бойтесь. Если вас в каком-нибудь торговом центре, такое бывает, поверьте, попросит вас что-нибудь спеть, или в институте, или в школе, попросит что-нибудь спеть, а вы такие: я не умею петь, я вообще не чувствую музыку. Конечно, вам надо идти в вечернюю школу рока. Школа, специализирующаяся для таких, как вы, не умеющих ничего делать. Просто не нужно бояться еще что-то, сидеть дома и думать, у меня не получится что-то еще. Нужно просто прийти и сделать это, начать заниматься. Тут дружный коллектив, хорошие преподаватели. Главное прийти. Вот как Аня Волоснова, она знает. Когда она первый раз пришла, она думала, что мы все на понтах такие, но нет. Она пришла и больше не уходит. Так будет со всеми. Просто не бойтесь и приходите. Если у вас есть задатки музыканта, или вы прям страстно жаждете научиться слушать музыку, воспринимать ее хоть как-то, или вообще любите музыку, то вам необходимо прийти в вечернюю школу рока, которая специализируется на том, чтобы дать людям музыкальное образование. Ну так. Научиться играть на тех инструментах, которые в повседневной жизни вы вообще не встретите нигде. Барабаны. Собственно, все. Я бы сразу пошла. Я помню, что меня долго на них заставляли. Так намекали все. Думаю, ладно, ж так и быть, скажу, попробую. Ну, там еще мне попала, самая первая песня попалась Rolling in the Deep, она, ну, приятная такая песня, ее практически все знают, и, ну, мне нравится эта песня. Так, короче, в начале, когда я только пришла, нас Александр Леонидович начал учить Адели, и там было очень сложно вот это вот переставить аккорд не в долю. И я, короче, хотела уйти, но потом я услышала, как вы играете эту песню, такая: надо остаться, надо это сделать. Это было так круто. Прям взрыв произошел внутренний, это когда нас вызвали, ну, нас не вызывали на бис, мы сами вышли и сыграли Адель. Просто сходу. Там мне просто все криво. Такой эмоциональный взрыв. Такое удовлетворение. We could have had it all. Rolling
the rhythm, wanna get up to the fall. Swimming through the world, we hear the world. We lose ourselves, but we find it out. And we are the ones that wanna play. Always wanna go, but you never wanna stay. And we are the ones that wanna choose. Always wanna play, but you never wanna. From the river, but we turn around to put out the world. Swimming through the world, we hear the world. We lose ourselves, but we find it out. Cause we are the ones that wanna play. Always wanna go, but you never wanna stay. We are the ones that wanna choose. Always wanna play, but you never wanna lose. Whoa. Every hour in the sky. Then you lose mom and you're free your life. Every hour so up high. Then you free your life and turn out. Every hour in the sky. Then you lose mom and you're free your life. Every hour so up high. Then you free your eyes and turn out price. Все.